Избавиться от надоедливого кашля поможет вот это вот копеечное средство. И это ИПАМ 900, респираторный, содержит природный антибиотик, обладает противомикробным и противовоспалительным действием. Отлично разжижает и выводит мокроту. К нему добавляем вот такой вот шикарный чай, легкое дыхание в составе. Посмотрите, только травы, потрясающий состав, на вкус очень вкусный. И для иммунитета добавляем органический цинк. Более подробно пиши по ссылке в профиле.